Всем здравствуйте, привет! Хочу сегодня сделать для вас экспресс-расклад на одну позицию, что стучится, кто стучится в вашу дверь. Давайте посмотрим, никого здесь загадывать не нужно, варианты искать не нужно, потому что позиция будет одна, именно для вас. Информация сегодня для вас, о которой вы должны узнать от Вселенной. Так, давайте посмотрим, что стучится в вашу дверь, кто стучится в вашу дверь. Любовь к вам стучится, дорогие мои. Кто сегодня смотрит этот видеорасклад, может быть, на самом деле вам хочется и любви, и внимания, и заботы, и ласки, и спокойствия, и гармонии на душе. Но нам что карты Таро сегодня подсказывают? Придет к вам обязательно всему свое время. Просто не нужно торопиться, не ждать никого, да, не бежать впереди паровоза, не зацикливаться на ком-то конкретно, либо на чем-то. Почему? Потому что Вселенная вам обязательно даст именно в свой день, в свой час, в свое время. У многих, может быть, уже сегодня это есть, да, есть любимый человек, любимые отношения, но иногда могут быть и проблемы в этих отношениях. Опять про туз кубков. Тут точно к вам, дорогие мои, прям точно идет, личная жизнь будет меняться. Это про любовь, это про отношения, про эмоции, да, то есть про то, что вот наконец-то на душе становится спокойно, гармонично, да, когда мне хорошо, когда мне спокойно, я люблю, меня любят. Это не обязательно может быть, кстати, про именно про любовные отношения, да, это может быть много где, допустим, на нелюбимой работе работаете, да, вот ничего не нравится, ничего не устраивает, все там не есть хорошо, устала, заколебалась, но также вам что, многое в жизни зависит от нас самих, насколько мы готовы в жизни что-то поменять, изменить, реализовать, вот спокойствие к вам скоро придет, но вы должны для этого себе тоже чем-то в жизни помочь. У многих тут так, немножко мы сейчас это будем прикрывать, да, чтобы тут у нас не было этого всего видно. У многих также тут есть какие-то созависимости и зависимости в жизни от кого-то, от чего-то, от, как вам сказать, может быть, в каких-то болезненных отношениях состоите. Именно, может быть, и в работе какая-то болезненная, сложная история. С этой историей вам тоже нужно выходить. Проработать себя, дорогие мои, нужно. Обязательно нужно прорабатывать себя. Также в то же время не надо бояться своего дьявола. Это что такое, да? И что это? Иногда, да, мы все бываем в плохом настроении. Иногда все мы чего-то боимся, опасаемся, пугаемся, неуверены, настроение падает, ничего не хочется. Это нормально, это жизнь, нормально. Всегда мы в высоких вибрациях находиться не можем. Если мы будем всегда находиться в высоких вибрациях, у нас будет истощение полное. Поэтому иногда нужно давать себе отдохнуть от всех, от всего, от суеты, от людей, от семьи. Даже нужно иногда побыть наедине, успокоить свою душу, успокоить все свои страхи, свои сомнения, переживания, да, то есть убрать какие-то созависимости и зависимости в любовных отношениях, прорабатывать себя, работать над своей духовностью. Это важно. Это важно. Давайте посмотрим, что идет, что стучится, кто стучится в вашу дверь, кто смотрит сегодня этот видеорасклад. Так, тут уже можно будет убирать. Что стучится в вашу дверь? Мир. Это также к вам ожидается мир. Само слово о чем нам говорит? Мир. Да? Мир это когда у многих тут ожидается поездки, переезды, большие приобретения, покупки. А у кто-то, может быть, путешествовать будет, куда-то уедет, переедет, работу сменит. То есть в вашу жизнь идут новые начинания, новые возможности. И что-то плохое, старое, которое себя изжило, оно будет на самом деле завершаться. Вот так вот. Только вы просто откроете себя для изобилия, откройтесь для этого. Как только вы откроетесь, так и к вам все подтянется. Что стучится, кто стучится, опять у нас тут, ну, у вас сегодня, кто смотрит расклад, ну, у очень многих про любовные отношения, правда, про любовь, про чувства, про эмоции. У кого нет в жизни сегодня даже, вот, допустим, любимого человека, либо человека даже для семьи, для пары, для просто души, ну, Всевышний вам обязательно даст, обязательно даст. Я еще раз повторюсь, просто всему свое время, не нужно торопиться, ждать, срочно кого-то загадывать.
где ты, куда ты пропал, что до сих пор не идет, что-то долго идет. Некоторые в комментариях пишут: ой, что-то очень долго идет, до сих пор не идет. А никого не надо потому что ждать. Нужно научиться отпускать ситуацию. Просто вот даже если, к примеру, у вас есть человек, и вы поссорились, поругались, очень ждете, все наблюдаете, подглядываете, вот этим заниматься вообще категорически нельзя. Вы еще хуже блокируете себе жизнь, еще хуже истощаетесь энергетически. Но как только вы отпустите всю эту ситуацию, да, то само собой к вам начнет все притягиваться. И отношения, и мужчины, и любовь, и новые знакомства, и работа. То есть нужно научиться отпускать ситуацию. Ваш дьявол иногда вас, видите, прям, как можно сказать, затягивает, да, вот эту проблему, переживания, вот эти какие-то сложные моменты, страдая, переживая, вам говорит: нет, если вы научитесь прорабатывать себя, вот попроще много к чему в жизни относиться. Так вот, к примеру, так должно быть во благо мне. Вот так должно, значит, так во благо, значит, так Вселенная решила. И в вашей жизни много-много что изменится, в вашей жизни много что произойдет совсем по-другому. Давайте еще спросим, кто или что стучится в вашу дверь, дорогие мои. Кто или что? Мужчина опять выходит тут. Ё-моё, кто вы меня сегодня смотрит, дорогие мои? Если сегодня смотрят мужчины, к вам идут деньги, работа, заработок, финансовые блага, финансовое состояние, финансовые возможности. Перед вами открываются новые двери для реализации заработка денег. Это прекрасно. Также для женщин, хочу сказать, к вам идет стабильность в отношениях, в любви, в работе. Работа будет. У кого нет работы, не переживайте, в самое ближайшее время работа придет. У кого работа вообще плохая, да, вот мало денег, ничего не меняется. Так что вам что вам мешает менять по аркану мир свою жизнь? Вам ведь никто не мешает, вас ведь никто за оковы никуда не привязал. Вы сами там находитесь. Поэтому не бойтесь поменять свою жизнь, и вам Вселенная обязательно все откроет в вашу жизнь. Да, вот я только что и рассказываю, это ваша, да, Луна. Что это такое? Это зависимость, это неуверенность, это страхи, это переживания, это неуверенность в завтрашнем дне, в себе, в людях, в человеке. Это когда постоянно прилипают негативные мысли, негативное мышление, когда ой, болею, и туда. Не надо так мыслить, не надо. Наоборот, научитесь, я вам только что говорю. Если мне во благо, значит, с моим здоровьем все прекрасно, все здорово. Благодарю Всевышний, да. И если мне суждено, если мне во благо, значит, моя жизнь будет обязательно достойный мужчина, достойные отношения. Опять благодарю Всевышний, да. И это к вам реально будет притягиваться. Почаще работайте над своей энергетикой, кто сегодня смотрит этот видеорасклад. У вас есть немножко на вас какие-то блоки, есть на вас немножко какие-то низкие вибрации, низкие энергии, которые мешают иногда вашей жизни, да, быть счастливой, здоровой, деньги зарабатывать. У многих это сегодня, к сожалению, тоже есть, но это можно абсолютно все прорабатывать, да, мы с вами знаем. Работа над энергетикой в наше время – это очень-очень важный фактор. Да, над своими вибрациями – это очень важный фактор. Почаще, наоборот, научитесь уединяться с природой. Это очень важно. Очень важно. Давайте спросим, что еще, кто еще придет в вашу жизнь, что стучит, кто стучит в вашу жизнь, кто смотрит сегодня этот расклад. Не просто так. Сегодня очень много фигурных карт на ваш расклад идет. У вас идут новые знакомства, новые люди, хорошая информация к вам, хорошие известия придут к вам, идут хорошие известия от какого-то человека. К примеру, вы давно что-то ждете от кого-то, может быть, там с бумагами неразбериха какая-то, да, вот скоро произойдет, случится. Ждете ответ от кого-то, придет. Ждете смс от кого-то, да, придет. Позвонок, все произойдет. И к вам идут в ближайшем будущем знакомства новые. Я не говорю, что обязательно там выходить замуж, жениться. Нет. Это выгодные люди. Также могут быть люди, которые в будущем могут в чем-то поддержать, помогать, быть полезными для вас, и вы для них в том числе. Давайте еще немножко дополним, посмотрим, что стучится, кто стучится в вашу жизнь, кто сегодня смотрит этот расклад. Трансформация. У очень многих сегодня будет происходить трансформация. Понятное дело, не здесь и сейчас, но очень многие проходят этот период. Что это значит? У кого уже было страдание, боль, было плохо, расходы, разводы, расставания, зависимости, созависимости, болезни, потери. Неважно, даже перечислять не особо хочется, но многие сейчас будут трансформироваться, многие будут менять свое мировоззрение, мышление, образ жизни, окружение. У многих сейчас будет происходить вот это личностный рост, да, духовный рост, ментальный рост будет происходить у многих.
То есть вы тут будете превосходить себя, это здорово на самом деле. Поэтому, если что-то себя изжило, вот чувствуете, что все, пора заканчивать, либо уже заканчивается, а вы цепляетесь руками, ногами, что-то пытаетесь поменять, не нужно этого делать, оно в любом случае уйдет, оно в любом случае это вам во благо. Как только вы это поймете, так и в вашей жизни будет все меняться. Вот я вам что говорю. Колесница, двигаться будете вперед. Вперед, вперед и только вперед. Выход с трансформацией у многих, да, с каких-то болезненных жизненных историй, проблем, переживаний, у кого работа, у кого отношения, у кого болезни, у кого потеря близкого. Это общий расклад, но вы с этого состояния обязательно выходите. Движение вперед. Во-первых, колесница ведь это не только когда мы двигаемся вперед, чего-то добиваемся, жизнь меняется в лучшую сторону, но так это ведь и парность. Видите, мы же знаем, что две лошадки, да, то есть белое и черное, это парности. Это когда я и ты, то есть парность к вам обязательно в жизнь сама Вселенная принесет обязательно. Еще раз повторюсь, вот вы смотрите сегодня этот расклад, вот примите это все в свою жизнь, вот примите, вот скажите, я принимаю этот расклад для себя, для трансформации, для перемены в жизни и благодарю, да, то есть обязательно ваша жизнь произойдет, обязательно произойдет. Перед вами открываются, видите, новые двери, новые возможности, путь в новое. Ворота, видите, открылись уже. Все, давай вперед, начинай, делай. Продвигайся, развивайся, покажи себя. Не находись там, где нет для тебя уже перспектив. Не нужно находиться там, где вам плохо, где вы несчастливы, где вы страдаете, где мало зарабатываете. Так не нужно. Вы хозяева своей жизни. Только вы можете себе помочь. А Вселенная вас поддержит, естественно, да? Карта «Никогда не жертвите», никогда не жертвите, это не ваше. Многие из вас, кстати, могут иногда занимать вот эту жертвенную позицию. Ничего не хочу, ничего не надо, ничего устала, я не знаю, что происходит, ничего не меняется, как-то одно и то же, день сурка. А почему? Потому что эту позицию вы сами занимаете на самом деле, понимаете? Вы соглашаетесь быть в такой позиции, нельзя. Видите, вам, еще раз повторюсь, сама Вселенная, сама жизнь вам дает пойти в новые отношения, работу, доход, заработок, обучаться, развиваться, нормальные отношения строить, семью, рожать детей. У вас, видите, мы видим сегодня, у вас хорошие карты выходят, но иногда у вас есть такие моменты, когда вы сами себе блокируете. Поэтому, еще раз повторюсь, многие, кто сегодня смотрит этот видеорасклад, проработайте себя, прочищайте свою энергетику, работайте над вашей энергетикой. Остальное все к вам притянется. Остальное, то, что должно быть в вашей жизни, все к вам притянется. Никогда не занимаем низшую позицию. В минусе мы никто не находимся. Запомнили, да? Мы только идем в плюс, мы не будем никогда жертвить, мы будем только не соглашаться на самую малость, потому что вы уникальны и вы заслуживаете всего. Видите, прекрасная карта итоговая у нас выходит. Девятка кубков, я довольна, я доволен, да, то есть, все прекрасно. Пью вино, пью джус, как говорится в мультике. Все у меня хорошо, я прекрасно, хорошо себя чувствую, жизнь налаживается, внимание вроде идет, уровень жизни тоже меняется. Вот что к вам притянется. Примите это с благодарностью, будьте готовы к изобилию, которое Вселенная вам обязательно в будущем даст. Всем любви, всем добра, до свидания.